Я разобрал беговую дорожку, почистил ее от пыли, от грязи. Ну, идеально не получилось, потому что специально супер пылесос нужен, такой мощный. И чтобы щели там, вот это вот все, микросхему, и то осторожно, чтобы ничего он там не повредил. Но сейчас вот она чистая, и я хотел избавиться от характерного скрипа. И у меня подозрение было на два фактора. Скрипит дека сама, вот на которой я хожу, и скрипит вот это вот пластмассовый кожу. Торная от меня, где написано. Вот. У меня небольшое ощущение появилось, что как будто вот я снял вот этот кожух горем пополам, один саморез вообще там криво был закручен или что, или открутился, его даже сломал головку, потом форсированным образом вытащил, снял кожух. Вот. И я сейчас поставлю кожух, вот, наживлю его, и пока видео на паузе будет, продолжу снимать уже с кожухом. Но вот на данный момент вот этот противный скрип, он здесь присутствует. И у меня подозрение, что кожух здесь ни при чем, а скрипит, видимо, дека. Вот. В принципе, заниматься можно, скрип не такой, не противный. Амортизацию я сделал, такую из резины велосипедную, несколько слоев. Вот, она сейчас вибрация сильно не будет передаваться через пол. А вот то, что именно сам внешний звук, вот, по ощущению такое, что скрипит сама дека. То есть не где-то там, а вот именно само дерево. Вот, может быть, само сцепление полотна с деревом. Не пойму, неприятно. Вот этот момент бы его сгладить, шумовку сделать бы, и вообще было бы отлично. Пауза. Так, продолжаю. Так, что такое. Итак, продолжаю. Значит, поставил кожух, закреплять его не стал. Вот. По-моему, абсолютно тот же самый скрип. И я обращаю внимание на то, что он от правой ноги у меня не производится, он только от левой. Судя по всему, именно на левой стороне, вот, где левая нога моя, там идет где-то какое-то положение, может быть, недостаточно подтянуто что-то, я даже не понимаю, как она крепится, там, эта дека, и как ее можно проверить и исправить. Вот. Но вот на левой ноге она явно поскрипывает, на правой нет, на правой прям тишина, вот прям просто, вот даже сильно наступаю, никакого скрипа, а на левой скрип присутствует. Пока все. Ну вот для достоверности я кожух просто убираю сейчас. Вот я кожух убираю. 4 километра в час скорость. То же самое абсолютно. На правая нога наступает тишина, левая нога характерный скрип. Так не получается, конечно. Именно вот так, если вот он скрип, как будто вот сама. И вот непонятно, то ли пластик, то ли дерево, то ли пластик с деревом. Хотелось бы, конечно, устранить его. Пока все. Итак, я исправил ситуацию. Избавился от скрипа, я снял вот эту, она на клею держится. Вот. Тихо-тихо, медленно отодрал ее. Вот. И обратно она, конечно, плохо поставится, но это уже, по крайней мере, меньшая проблема. Вот. Она на специальном двустороннем суперскотче, видимо, каком-то. Вот, была. Вот. Я подтянул вот эти вот шурупы, и скрип прекратился.
Вот, да, вот это не моя проблема. В Америке, по-моему, один мужчина или в другой в иностранной стране, но на англоязычном сайте был тоже вопрос, почему у меня именно на левой стороне скрип идет, и там вопросы шли, что раз на левой, значит это вот здесь то с ремнем, то подшипник смажь, то еще что-то. Но потом я вдруг догадался, что просто может где-то есть крепление, которое оно ослабло. Почему? Потому что я потом еще раз проверил, и у меня ощущение было, что именно доска скрипит, что именно сама вот эта вот такое вот пластика и этого такой скрип. Ну, видимо, это именно только доска была, деревянный звук, скрип был. Вот, и да, в этом смысле интуиция меня не подвела, отверточкой я легко подтянул, вот, быстро, и скрип прекратился, вот, 4,2 км в час, скрипа никакого нету. Вот. Для лучшей профилактики можно попробовать вот эту правую сторону, ну, если вдруг, ну, вот есть небольшой скрип. Вот я слышу, может быть, как раз таки правую сторону подтянуть с таким же успехом. Ну, сейчас попробуем. Видео на паузу. Отодрал я вот эту вот планку пластмассовую. Вот, сейчас грязь вот эту уберу и буду подтягивать. Подтягиваем, почистил я вот эту сторону деки. Смотрим вообще, как насколько есть чуть-чуть расслабление. Вот первого винта есть. Вот. Болта, шуруп, точнее, или саморез, что. Так, второй нормально подтянут. Кстати, на той стороне все были в той или иной степени разболтаны. Так, вот этот прям где-то треть оборота, и последний, он хоть и притоплен, но мы проверим его все равно. Он расслаблен, он прям сильно расслаблен. Вот. Где-то полоборота потребовалось. Еще раз пройдусь. И от скрипа я избавился. Вещь сложная, новая. А вот еще можно. Давай еще раз эту сторону проверим. Уже наверняка, как говорится. Второй сверху. Хорошо. Третий. Чуть-чуть еще мне допуск был провернуть. Вот, и последний. Еще чуть-чуть есть. Теперь капитально подтянут. Все сделано, все болты подтянуты, проверены, перепроверены. Пробую еще раз. Значит, был скрип на левой стороне деки. Вот, подтянул все болты. Вот этого противного скрипа нет вообще. Слышим шум мотора, достаточно тихий. Слышно, как это сцепляется подошва с полотном беговым. И никаких скрипов нет. Попробую легкий бег. Правый кран можно сейчас немного травмирован. Но тем не менее легкий бег могу совершить. Да, никакого шума, скрипа. Прекрасно, великолепно. Почему меня это беспокоит? Потому что мне надо утром рано делать зарядку, а из-за того, что скрип был, не хотелось, чтобы соседей тоже будить неприятно скрип. В общем, хорошо. Все. С опозданием на работу. Тем не менее, дело серьезное, решили, слава богу.